Здравствуйте! Сегодня я хочу рассказать, как я быстро и эффективно излечился от хронического кашля, который преследовал меня в течение 1,5 лет. Несмотря на применение ранее лекарственных препаратов по совету врачей. Итак, возьмите черную редьку средних размеров, очистите, натерите на терке, добавьте туда 2 ложки меда. Далее возьмите вот такие вот кусочки имбиря и хрена. Мелко нарубите, всю эту массу тщательно перемешайте и поставьте в холодильник на сутки. На следующий день масса готова к употреблению. Употребляйте по 3-4 раза в день. 1 ложечку вовнутрь и пол-ложечки под язык. Употребляйте в теплом виде. Всего хорошего. Здоровья вам. Шамиль.